Всем здорово. Хочу небольшой видос снять по поводу роли пыльников в шаровых опорах. Значит, вот эта шаровая, она абсолютно не стучит, но она заскрипела. Заскрипела вот почему. Как видите, сейчас попробуем сделать. Вот. Она вся ржавая внутри. Но при этом она абсолютно не стучит. Кстати, хочу обратить внимание, вот на этой шаровой, хоть она и оригинал от Брейвиса, на ней вот тоже видны риски на шарике. Хотя на оригинале от Брейвиса, вот на вот этом, рисок нет, шар идеально гладкий. Вот так вот, хочу вот показать причину всего этого дела. Причина всего этого дела была вот банально в пыльнике. Вот он пыльник. Вот она причина. Вот через вот эту дырку начала поступать вода в соленблок. Ой, в соленблок говорю, в шаровую. И она вымыла смазку, и она стала скрипеть. Причем, я же говорю, она не стучит, она просто скрипит. И все. Так что ваши шаровые гораздо дольше проживут, если их вовремя обслуживать. Это дело каждого. Кто-то обслуживает, кто-то нет. Кто-то хочет заморачиваться, кто-то нет. И покажу состояние контрактной шаровой. И вот эти две шаровые, это я восстановил. Шаровую я ее буду устанавливать. Это контракт. И вот как выглядит контрактная в идеальном состоянии шаровая. Внутри под пыльником. То есть вот так вот все красиво. Все в смазочке. Сейчас я набью еще смазку. Смазку я использую вот такую. Liquimoli Thermoflex. Она отличается тем, что не замерзает в наши суровые минус 40, минус 45 градусов. Она остается еще довольно-таки подвижной. Так что вот такое наблюдение. Шаровая целая, а из-за пыльника заскрипела и пришла в негодность. Поэтому шаровые дольше проживут, если в пыльник хотя бы побольше набивать смазки. И вот эта тарелочка, которая удерживает, будем говорить так, эта тарелочка, она прижимает, зажимает между собой и между рычагом пыльник, и гораздо меньше попадает воды и всякой бяки. Поэтому вот эта штука обалденная вещь. Если шары вы берете даже не оригиналы, там есть такая штука, это круто. Ее, кстати говоря, вот здесь можно прощупать. То есть вы нажимаете на пыльник, он не продавливается далеко, и ее здесь вот видно. Не знаю, камера сейчас передаст. Вот ее видно там, она проступает. Ситьеровские, по-моему, шаровые без этой штуки. Вот. Но вещь тоже классная. Все, всем спасибо, всем пока.